нас в городе пошел снег, потому что я продал Лавра. И сейчас мы приехали за новой машиной. Не знаю, что из этого получится, купим мы ее или нет. Ждем хозяина, сейчас нам будут показывать. Такие вот тут аппараты. Потому что когда едешь, нахуй, и бывает тряханешь, тряхнешь, нахуй. Отрубится, она, да? Нет, она наоборот начинает троить. Да я все это сделаю. Тронешь, нахуй, опять заебись все, нахуй. В общем, вот он я, счастливый обладатель турбовых препаратов на вот таких вот тормозах и вот таких вот арочках хороших. Но это не важно. Мы брали его не за этим. Мы брали его именно за то, что он вешка и то, что он на R154. Вот. Я думаю, походит. Жопу отрежем, поставим пластик. Будем горцевать. В общем, можете меня поздравить. Теперь я на кузове, который у меня должен был быть изначально, а не вот эти вот все ниссаны. Это уже следующий день. Чайзер уже дома. Доехал. Сейчас будем смотреть, что здесь вообще есть. Начал снимать шумку с пола. На улице дикий минус, поэтому шумка отлетает на ура. Даже не надо использовать сухой лед. Сейчас это все почищу, пропылесошу. И уже купил салазки. Именно под GZX. Вот они. Буду их ставить, а на них прикручивать раллийный ковш ушастый, который мне Паха подарил. Чуть-чуть его постирал, чтобы можно было сидеть, потом достираю. Сегодня по планам почистить пол, убрать проводку в сторону. Нужно будет проводкой заниматься, по-любому доставать торпеду. Нужно будет опускать коробку, сверху поменять втулку направляющую и поставить сток-кулису, потому что здесь стоит CGS. Еще в планах снять целесиоры 20, продать, поставить сток-тормоза. Ну и по мелочи заниматься машиной, смотреть, что в ней есть, чего нету, что-то продавать, что-то покупать. Нужно поменять масло в коробке и в моторе. Зимний сезон пропускаю, буду готовиться к лету. Разобрал переднюю ходовку для дефектовки и снятия тормозов. Обнаружилось, что верхние шары мертвые и ступицы с обоих сторон мертвые. Подшипники перекатываются, чувствуется. Придется покупать верхний рычаг и ступицу. Шары вроде живые, тяги и наконечники у меня будут стоять другие. Хочу еще снять колы. Здесь стоят Cusco Zero первой версии. У меня на Альтезе такие же стояли, только Cusco Zero 2. У них имеется регулировка по штоку, а у первой версии, как здесь, нету регулировки по штоку. И вот они в золотом цвете, их покрасили вместе с тормозами и распорками. Хочу заметить, что арки автомобиля вообще не тронуты коррозией. Здесь все заводское, не как у Лауреля была здесь дыра. Все осталось на своем месте. Металл, даже кромку не загибали, ее надо будет загнуть. Здесь протерто до металла, но ничего не сгнило. То есть можно сравнить Nissan и Toyota. Эта Toyota явно старше, чем тот Nissan. Ну, конечно, мне повезло, он не был бит в морду. Но сзади мне повезло меньше. Тут, видимо, укусил Nissan. Но на самом деле здесь, скорее всего, просто было ДТП. И крыло делали. Видно, что какие-то есть следы ремонта. И все это просто сгнило к чертям собачьим. Не знаю, как с этим будем решать вопрос. Попозже к этому вернемся. Сейчас занимаемся передом и салоном. Также здесь нет порогов. Ну, какие-то части есть, но в целом их нету. Хочу опять же сказать не в пользу Nissan. Вот, допустим, порог Toyota. Вот он сгнил, да, здесь шпаклевка лежит. Ну, вот он просто гнилой, да. Здесь вот тоже он сгнил, как бы все. А здесь пол живой. То есть порог сгнил, а внутренняя часть, она вся живая. Тут все металл. Нет никаких очагов ржавчины, чтобы пол проваливался. Здесь вот есть такой лючок, там вот грязь собирается, и даже там металл целый. Надо все пропылесосить и вычистить. Это в лонжероне внутри идет. Салазки примерил, салазки встают, все четко. Есть болячка у GZX, вот этот болт всегда вырывается. Ну, тут он вырван и насквозь просверлен. Я просто вырежу квадратик и вварю сюда аккуратно крепление, чтобы все прикручивалось болтом. Салон от шумки с правой стороны практически очистил. Все это летом отмоется, весь гуталин, гудрон, и покрасится в какой-нибудь приятный цвет. Мы снова на льду. Сейчас пацаны вон загрузились. Как, пацаны, нормально, да? Место есть? Вот, контролируемо. Все, понял. Ну, короче, снова на озере. Сейчас будем трассу чистить под второй конфиг. Точнее, под второй этап. Постановка будет чуть раньше. Сейчас пацаны откорректируют и будем заниматься. Сегодня будет проводиться тренировка второго этапа Ice Drift Cup. Сейчас мы выставляем стенку. Сейчас все эти покрышки станут в ровную стенку. Будем тренироваться, смотреть, прикатывать поворот. Ну а завтра проведем соревнования. Пацаны тренируются. Стенка стоит. Чуть-чуть ее гнут. Я думаю, до третьего этапа она должна дожить, но не уверен.
Я вторым разгон засираю, вообще пизда. Догнать не можешь? А Да ты я пробуй быстрее. плавно ехать. Ты не... Да не, не то, что догнать не могу, я еду одновременно, а потом, короче, и хуй знает. У Влада с Аббасом случился крэш и повредилось колесо. Вот, они только зачинились. Короче, Аббас в него по-тихо прилетел и вот такую вот ему дыру сделал. Не знаю, латку поставят, может походит, а может и нет. Прием, прием. Слушаю тебя, Мишань. Ребята, я всех вас поздравляю с завершением второго этапа Ice Drift Cup. Все большие молодцы, все себя показали. Ну а самых лучших мы сейчас наградим. Победителем квалификации в классе боевой шип Болотов Павел. Он не признается. Прошу, победитель квалификации. Запрыгивай. Аплодируем! О, Паха, красава! Вот она память. Победителем квалификации в классе гражданский шип Половко Денис. Вот он. Почетное третье место в классе боевой шип сегодня занимает Усыпенко Александр. Давайте на ту. Только аккуратненько, скользко. Да. Саня, ты сделал все, что можешь. Почетное второе место в классе боевой шип занимает Болотов Павел. Да, образ и так высокий. И первое место в классе боевой шип в наших соревнованиях занимает Куренский Василий. Аплодируем нашим Давайте победителям. фото на память. Да, покатайся. Почетное третье место в классе гражданский шип занимает Леньков Алексей. Пацаны, но гражданский шип борьба не шуточная. Почетное второе место во втором этапе Ice Drift Cup 2021 в классе гражданский шип занимает Мещеряков Леонид. Ну и победителем наших соревнований в классе гражданский шип Половко Денис. Ура! Ребята, всем огромное спасибо. Приезжайте к нам еще. Все свободны. У кого есть время, можете помочь разобрать трассу. А так все свободны. Всем спасибо. Что по поводу покататься? А мы сейчас будем разбирать трассу, нас там пошибают. Надо либо разобрать быстро Давайте, трассу, если хотите покататься, быстро разберем трассу. перевозим баллоны в наше место и катаемся. В общем, вот так вот откатали этап. Пацаны грузят покрышки. Сейчас загрузим, и еще останется время у пацанов покататься. Ну что, прошел второй этап, камера разрядилась, ничего не снимал. Думаю, у пацанов какие-то видосы выйдут, если что, я их вставлю на момент выхода видео, если они уже будут смонтированы. Ну или какие-то отрывки, кусочки поскидываю. Этап провели, попали в тайминг, все идеально. В этот раз в гражданском шипе было заявлено 22 участника, из них смогли приехать на соревнования только 18. В боевом шипе было заявлено 7, приехало 6. Мероприятие набирает обороты, ребята хотят покататься. В принципе, это мероприятие дает им это сделать. Пока что у нас все проходит отлично, еще будет третий этап, 19-20 числа. Это последний этап будет в этом году, а на следующий год загадывать не будем, потому что это очень большое расстояние по времени и непонятно, что будет.
По соревнованиям могу сказать, что все довольны. Я сам не участвую, потому что мое ведро стоит вот тут. Его еще нужно подготовить. Отойдем от соревнований, вернемся к моей машине и к моей движухе. В общем, чайзер, который я купил, я на него обзор так и не сделал, но сделаю быстренький краткий обзор. Чайзер на 154-й коробке и первом ТТ-шном моторе. По кузову не в очень хорошем состоянии, по кузовным элементам. Здесь будет сотая морда стоять, она уже полностью вся куплена. По состоянию кузова я вроде показывал, что здесь все отлично по передней части, ничего не гнилое, ничего не косое, не кривое. А вот сзади есть вопросы, которые мы будем решать вот такими вот накладками. Накладки N-Style. Я тут ее просто приложил. Здесь вот дыра, здесь почти арки нету, но вот такие фендера спасут ситуацию. Главное, что кости все живые, это все будет все равно мяться, выбиваться, не суть важно. В салоне я удалил почти всю шумку, останется это все обработать, что-то подзаварить и покрасить в белый. В тачке минимальный набор, датчик буста, какой-то руль, стойки стояли Куско, сзади тоже стоят стойки Куско, распорка японская какая-то стоит. В общем, искал я себе диски, 17-й хотел поставить, но потом в одночасье так свезло, что я купил Серкай, еще один комплект. Я люблю прям Серкай оригинальный, это моя фишечка. И купил я себе вот такие вот 18-й Серкай оригинальные, 8,5 и 9,5. 9,5 диски я ставлю для Альтезы, а 8,5 у меня еще одна пара есть. То есть будет 8,5 на морде и 8,5 сзади. Причем так повезло, что цвет и у этих дисков, которые я купил, и у тех, которые у меня есть, одинаковый. Поэтому чайзер поедет на оригинальных Серкаях в лето. Надеюсь, мы их не развалим. Ну а если развалим, то починим. Такие вот накладки будут на передние крылья в чайзер. Ковш я, наверное, показывал. Если нет, то вот будет такой ковш стоять. Планов на машину очень много. Нужно будет перевернуть кулер, поставить баш-бар. В общем, сделать такую тачку, на которой можно будет долбить и не ссать. А вот еще одна обновочка. Она, скорее всего, для Альтезы, но пока что мы поездим на ней на чайзере. Это сошки Домира второй версии, так называемые. Я так понимаю, это делает Swapworks. Раньше у них было с переносом ступицы назад, а сейчас вот у них вот такие сошки. Сошку попробуем сюда подкинуть на чайзере, порулить, а летом уже поставим ее на Альтезу. Возможно не будем ничего делать. Посмотрим. На чайзер куплены новые ступицы, новые верхние рычаги, нижний рычаг будет разварен. В теншены запрессованы новые сайлентблоки, чтобы к этому вопросу не возвращаться. В общем, на сегодняшний день информация такая. Сейчас нужно будет навести порядок в этом бардаке и заниматься машиной. На улице очень холодно, в холодном гараже не очень работать. Постепенно закупаюсь ништяками и буду потом все это собирать. Ну что, у нас идут продолжение подготовки мотора к сезону. Разобрали всю впускную часть, разобрали ГРМ. Я уже все отмыл, здесь все грязное было. Примерно вот такое. Сейчас здесь домой еще. Поменяю сальник коленвала, сальники распредвалов, клапанных крышек. Купил натяжитель, вот его номер, если что. Купил прокладки под клапанные крышки, прокладки кольца на помпу, сальники всякие. В общем, все закупил, все, что нужно. Сейчас буду ставить уже ГРМ, помпу, все дела. По турбине, в принципе, в хорошем состоянии. Есть немножко сколы на крыльчатке. Это из-за того, что здесь стоял какой-то плохой нулевик, вся грязь сюда летела. Машина не перестает удивлять. Сняли, короче, пайп. И вот тут внизу на кулере обнаружили вот этот болт. Я уже подумал, что его засосало вовнутрь, через крыльчатку прокинуло в пайп. Но нет, видимо, просто его там забыли. Еще здесь вот такая резинка стояла, соединяет первую и вторую турбину. А в ней вот такая вот дыра. Ну не знаю, пацаны как бы ездили, буст был, говорят. Эту резинку мы поменяем, верхние тоже поменяем. Думаю, нормально поедет. По передней ходовке все поснимал. Сделаю рычаги нижние и можно будет вкидывать. Занимаюсь плотно мотором, всеми вот этими моментами, чтобы к этому вопросу уже не возвращаться летом, чтобы здесь ничего не ссало и не бежало. Снял клапанные крышки. Здесь состояние очень даже хорошее. С тем учетом, что масло я здесь слил, как будто его никогда не меняли. Здесь состояние лучше, чем у меня в Альтезе, на секундочку. Сейчас закручу новые свечи. Буду закручивать Denso EK22. По-моему, это семерки. Старые свечи в таком вот безобразном состоянии. Катушки тоже такие себе. Надо будет их поменять. Сразу обслужу клапан холостого хода. Потихонечку движется к завершению. ГРМ мы уже почти поставили. Осталось только натяжитель поставить и собрать крышки. Помпа тоже на своем месте. Потихонечку заканчиваем. Ну что, подснимем немножко промежуточный процесс. Процесс есть, но небольшой. В общем, собрал полностью всю ГРМ, все отмыл, поменял помпу, поставил сотую. Сейчас вот займусь гуром, надо тоже его весь отмыть, поменять шланги и вывести охлаждение. По турбинам разобрал впуски, посмотрел на люфты, все там в допусках, все отлично. Все пайпы отмыл, вот эту вот тему еще тоже не отмывал. Поменял резинки впускные все, потому что они были рассохшиеся, и одна вообще лопнутая была. Еще сделал термоэкран, потому что его здесь не было, из фольги. Выглядит практически как штат. Останется сварить пайпы на кулер, этим займемся позже. Здесь также все помыть, причесать, это уже потом на мойке. Сейчас занимаюсь ходовкой, поставил нижние рычаги, они разварены на 3 сантиметра, вот в этом месте. С одной стороны уже тяга стоит, со второй сейчас буду ставить. Верхние рычаги 90 тоже новые.
Теншины тоже готовы. Сегодня хочу собрать ходовку по максимуму, как это возможно. А упрется, скорее всего, все в сошку, потому что я решил все-таки эту сошку не ставить. Ну, точнее, ставить, но ее копию. Для копии пришлось у токаря вытащить кое-какие проставочки. Чтобы снять качественную копию, мне пришлось у токаря заказать вот такие вот втулочки, которые будут вставляться без люфтов. Снизу они обварятся пластиной. Вот она будет так вставать на проставочках. И сюда наконечник привариваться. И именно конфигурация этой сошки будет перенесена просто на шаровую. С этим моментом все подзадержалось, потому что у токаря вот эти вот втулочки очень долго ждал, около недели. А так больше ничего не препятствовало сбору машины. Так как кондиционера здесь у меня не было, и получается, что ГУР висит ни на чем, мы берем старый кондиционер, полностью его вырезаем, и теперь он служит как опора ГУРа. Можно, конечно, в Аджесе купить, она, по-моему, 900 рублей такая распорочка стоит, но зачем тратиться, когда можно вот просто сделать из того, что есть. Ну что, мы у пацанов на Holiday Wheels варим их сваркой, потому что моя не тянет. В общем, вот такой кондуктор получился, такие вот сошки. С этой стороны уже готовая сошка, с этой сейчас осталось проварить вот здесь, пропил. И все, и завтра буду ставить их на чайзер. В целом кондуктор неплохой получился, достаточно точный. То есть можно ставить шаровую, она идеально встает. Это уже проваренная. Потестим, расскажу, как они. Спасибо, кто смотрел. Всем до встречи в новой серии.